Новое ограждение, обновленные площадки, клумбы с цветами, зеленые насаждения. В 26-й детский сад малыши ходят с радостью. С этого месяца здесь идет набор в ясельные группы. Как подготовлен садик к новому учебному году, проверила и комиссия, в которую входят представители администрации и общественной палаты. Ну, в принципе, как говорится, каждый год перед началом учебного года, и пока дети начнут ходить в садики, это Такая плановая проверка. Мы проверяем готовность садика принять детей, дошколят. Готовность пищеблока, готовность самих классов. Члены комиссии прошлись по территории дошкольного учреждения, посетили внутренние помещения. Косметический ремонт сделан во всем детском саду. Комиссия посетила медицинский кабинет, группы, спортзал, пищеблоки. Привлекли внимание проверяющих яркие краски, интересное оформление стен, вдоль которых расположились красивые подделки, сделанные руками детей, что постарше. Свою оценку готовности этого дошкольного учреждения дали представители комиссии. Готов принять дошколят. И вот, в принципе, мы сейчас посмотрели общий вид и готовность преподавательского и самих работ, как воспитателей. В общем, все, можно сказать, хорошо. То, вы условия посмотрели, вот, как дети, допустим, спят, там, где занимаются и так далее? остались довольны. Ну да, в принципе, мы, я до этого тоже был здесь, мы с другой комиссией тоже проходили. И в общем, то, что как понимают, пишут, как они общаются, то, что даже как, при входе старших обучены приветствовать их, с вами помещение предназначено для спальни, все, в принципе, оборудование нормально, кровати, все. И, в принципе, сам коллектив такой доброжелательный, да, дети довольны. В общем, я говорю, садик готов и в принципе, хорошо. Я не, могу, не буду сравнивать с другими садиками, но хвала всего, что здесь все нормально. Спальня выполнена в нежно-голубых, розовых и зеленых тонах. Нареканий со стороны комиссии не последовало. По детскому саду номер 26 можно сказать о высокой степени готовности по всем позициям. В этом детском саду хорошо налажена работа в коллективе. Результатом этого являются многочисленные победы детишек в различных городских и республиканских конкурсах. Несмотря на непрерывную работу в летний период, весь коллектив родничка смог все помещения подготовить к приему детей. Айша Камалова, Умара Лиев, телекомпания ТБСК Спуск.